Всем привет, дорогие друзья! Вы смотрите видео с канала Полезное ТВ, а из этого видео вы узнаете информацию, которая вам поможет определиться с точной датой, когда же высаживать озимый чеснок, чтобы не прогадать. Потому как может быть две проблемы. Посадка очень ранняя озимого чеснока приведет к тому, что он быстро прорастет, выпустит корневую систему, а что самое страшное, зеленую массу, достаточно длинную, которая бывает иногда, что может вылезти даже из-под земли. Причем, что чеснок нужно сажать на глубину около 7 сантиметров, чтобы он нормально перезимовал. И вот если чеснок выпустит зеленую массу, даже до 2 сантиметров, не вылезет она из земли, вы этого не увидите, но он все-таки прорастет. Он потратит уже питательные вещества, сам зубок их уже отдаст, а потом придут морозы и прибьется эта зеленая масса, чеснок остановится в росте. Соответственно, на следующий год, когда он будет выпускать новую стрелу, то питательных веществ у него уже останется очень мало в зубке, и, соответственно, нормальный урожай у вас не получится. Либо может быть такое, что совершенно не будет никакого урожая. Если высаживать чеснок очень поздно, то может случиться такое, что он не успеет укорениться на своем посаженном месте, не выпустит даже мелкие корешки, и, соответственно, он будет просто лежать в почве. И при температуре минус 10 зимой он быстро у вас вымерзнет, и, соответственно, опять вы никакого урожая не получите, либо совсем маленький процент хилого слабенького урожая чеснока. Поэтому и нужно знать именно для своего региона точную дату. А слушать никого не нужно, те, кто говорят, вот точно есть дата, как многие говорят, до покрова 14 числа высадили чеснок и все, проблем никаких не будет. Да, но не для всех регионов. Например, у нас уже в течение 10 дней температура держится 20-22 градуса. Если бы я высадил до покрова, сейчас 19 октября, то чеснок бы уже давно пророс и, соответственно, я бы потерял в урожае. А для кого-то 14 октября это может быть даже уже слишком поздно, так как давно уже лежит снег и наступили холода. Но теперь, собственно, ближе к делу. По каким же признакам нужно ориентироваться в своем регионе, в своих климатических условиях для высаживания озимого чеснока? Первое, по чему можно ориентироваться, это более простой, но косвенный способ, это температура окружающей среды. Например, у нас сейчас 20 градусов. И я посмотрел по прогнозу погоды, как вы можете видеть, на протяжении 10 дней еще будет нормальная температура. Но она уже уходит на понижение. Соответственно, вот сейчас, как ни есть, лучшее время посадки озимого чеснока. За 10 дней он даст небольшие корешки, но не успеет выпустить зеленую стрелку. Он нормально приживется на своем месте, не вымерзнет за зиму и на следующий год даст большой урожай. Поэтому и вы можете ориентироваться по прогнозу погоды. И как минимум за 10 дней нужно успеть высадить чеснок до прихода холодов, так как корень чеснока прорастает при температуре почвы около 5 градусов. Если будет ниже, то рост корней останавливается. А 10 дней хватит, чтобы укорениться. Можете максимум взять 15. И теперь второй способ. Он более точный, но тоже касается температуры. Но теперь не окружающей среды воздуха, а именно почвы. У меня есть вот такой вот прибор. Я его приобрел на AliExpress и показывал его как в прошлом году, так и в этом году. Когда высаживал рассаду, я ориентировался по нему, какая температура почвы, чтобы высадить рассаду и не загубить корешки. То же самое я делаю с чесноком и буду также делать с озимым луком. А как им пользоваться, я вам сейчас продемонстрирую. И ссылочку на него я оставлю в описании под этим видео. Он стоит сущие копейки. Прибор этот питается от одной батарейки Кроны. Кстати, она в комплекте не идет, так что если вы тоже захотите себе заказать такой прибор, чтобы я вам посоветовал сделать, то обязательно обзаведитесь сразу Кроной. Вот так он включается. Этот прибор не просто меряет температуру почвы, он еще меряет кислотность почвы, освещенность и также влажность. Здесь сзади есть вот такой вот переключатель. Мы его переключаем и выставляем на температуру. Вот сейчас температура окружающей среды плюс 21. Его нужно заглублять приблизительно на ту глубину, где мы и хотим померять влажность почвы. Ну, я заглубляю всегда даже поглубже. И смотрим, что начинает происходить. Температура стремительно начинает падать, так как он начинает мерять теперь температуру почвы своим щупом. И вот когда полностью здесь остановятся цифры, не будут дальше двигаться, это и будет точная температура почвы. А нормальная температура около 10-12 градусов. В такую почву и нужно уже высаживать чеснок. Вот как только вы этим прибором замерили температуру, видите, что все, уже температура опустилась до такого уровня, это лучший срок, чтобы высаживать чеснок в почву. Что я, собственно, уже и сделал. У меня вот эта грядка уже засажена чесноком.
И соответственно, как я вам показывал, по прогнозу погоды мне хватает времени, чтобы он нормально пророс. И также, если вы подписаны на мой канал, вы уже видели, что неоднократно чеснок у меня вырастает стопроцентный, крупный и ничего не подмерзает. Так что вы можете брать себе это во внимание. Так что, друзья, теперь вы знаете два способа, как точно определить дату для своего участка, который находится в определенных климатических условиях. И не нужно никого слушать, что вот одна дата, в которую точно все нужно высадить. Нет, она не может подходить для всех стран и городов. Поэтому нужно для себя один раз определиться с приблизительными сроками посадки чеснока, посмотреть на следующий год на урожай и потом придерживаться именно вот этой даты, которую нашли именно вы для своего региона, исходя из температурных условий, и получать каждый год хороший урожай. Если информация с данного видео была для вас полезна, обязательно поставьте лайк, не забудьте поделиться этим видео в соцсетях с друзьями, а также подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропускать выход новых видео. Я вам желаю удачного дня, до встречи в новых видео, пока!